Знакомьтесь, это Зевс. Он не просто красавчик, у него еще и идеальные зубы. Зубной налет появляется из-за бактерий и остатков еды. Это может вызвать воспаление, неприятный запах и даже потерю зубов. Мы выбрали гель Оразим. Он борется с зубным камнем, снимает воспаление, устраняет запах из пасти, уничтожает вредную микрофлору, предотвращает налет, кровоточивости, болезни десен, подходит собакам, кошкам и грызунам. Зевс одобряет.